Так, приветствую всех. Сегодня у нас суббота. Число. Мы выехали на охоту. На родину, в Ростовку. Была тут деревня когда-то. Сейчас уже практически никого нет. Сегодня мы с выдрой вдвоем. Так сказать, лайтовая охота. Вот она, вторая карга носится. С выдрой вдвоем сегодня. Иван у нас работает. Мы пойдем прогуляемся. В прошлом году мы здесь ходили один раз. Мы были по Чернотропу. Видео есть там. Один маленький совсем. Один нормальный датчик. Вот. Ну, так тут, конечно, интересные места, все. И родина. Но очень много здесь копытных. Очень много. По садам здесь, вот по этим кустам, по полям, косули, олени, всякая хрень. Вот. Поэтому сюда мы часто как-то не особо навещаем эти места. Но сегодня вот я решил посетить. Попробуем с выдрой пройти. Снег, когда был, не скажу. Спал я ночью, наверное. Так что, есть ли следы, будут ли они вообще, не знаю. Не знаю. Сегодня я, с таким вот аппаратом. Я говорю, охота сегодня лайтовая. Хочу просто в удовольствие походить. Нет, ну охотиться мы будем само собой. Но без фанатизма. Обязательную программу выполним. Куры. Куры. Подняла кур. Понятно. Подняла кур. Выдра. Ай-яй-яй. Да. Во времена настали. Все распахали.
О, о, вот выдра. Вот. Лёшка. А куда делся? Зайчий Лёшка. Зайчик был. А куда делся? О, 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 следок, следок. Выдра. О, трофей. Трофей. Сегодня первый. Вот такой трофей. Сейчас разберемся. Конечно же, обгрызли и здесь. Ладно, какой есть.
подождать, что ли? Что-то она нашла. Какую-то падаль, наверное. Неужели не попал? Странно. Попал. О! Олени. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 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 Большой. Да ну не, нормальный. О, 3, 4, 5, 6, да, 7. 7. 7. Где у нас выдра? Давайте выдру ждать. Попить чайку. Как говорится, не знаешь, что делать. Пей чай.
своим следом назад, по-моему, пошла. Надо ее отозвать. Чтобы она крюк не делала. Вот она, выдра. Оттуда прискакала. Пошли. Пошли, пошли. Туда не пойдем сегодня. Сейчас вернемся к кладбищу. Может быть, в сады сходим. А может, не стоит уже сегодня отдохнуть. Отдохнуть, так я не устал. Вот такая вот дилемма. Где потеряла? Там потеряла, да? Там. Ладно, пойдем туда. Хочешь туда, пошли туда. Проверил, мне сказал, дурак ты. Там ничего не было. Шла. Опять. Козел. Козел.
Пошли, выдра, пошли. Пошли. Бросайте копыта, пошли зайцев. Ибо уж пока тут хуйней занимался, я тут уже зайчика стрельнул. Ищи зайчиков. Я еще и веревку из-за тебя потерял. Сейчас пойдем. Будем все искать. Кого опять? Пойдем смотреть. Опять копыта мои. Так, так. Оп. Вот так. Вот так. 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 Где у нас тут? Чай. Чай. Обалдеть. Крендель. Крендель. Пойдет. Ну что, ждем? Понятно. Ладно. Коль гоняет, значит живая. Ну пока. Будем отдыхать. Пришла собака моя. Пришла моя собака.
Ой, молодец. Нагонял, что ли, блядь? Нахрен ты гоняешь эту скотину-то? Козлятину. А? Довольная, довольная мы. Пойдем, я тебе покажу, что надо гонять. Котелок оставили. Выдра. Толя, разъебай. Толя, разъебай. Опа. Толя, разъебай. Вон, смотри. Ай. Вот что надо гонять. В чем же я без тебя-то справляюсь? А? Ты там, блядь, где-то гоняешь какую-то хрень рогатую. Я за тебя тут зайцев поднимаю. Стреляю. Алыха. Скрипки. Витя. Чеканов. Привет, Тюднин. Привет, дядя Валы. Хорошая ты была баба. Веселая. Вот третьего. Привет. А вот и мы. Такое странное время пришли, когда мы
Вот с добычей. Вот, видел. Вот еще. О, какой. О. Такая вот у нас сегодня. Такой у нас сегодня день. Чай не промокнем совсем. Ой. Давай перекусим. Подняла. Теперь бы понять кого. Ну, маловероятно, что зайца. Куропатки. Крупные. Можно пальнуть. Если в меру поднимется. Если в меру поднимется, стрельну. Так, это здесь. Вот она. Вот такая вот дичинка. Куропатка серая. Сварим уху, вот выдра идет. Сейчас мы еще сходим уток проверим. Выдру сейчас машину уберем. И сходим на озеро. Да, выдра? Сейчас посидишь в машине.
Я схожу на озеро. Проверю. Конечно, сегодня тихо очень. Подойти к уткам сложно. Услышат они. О, опять козлы. Вон два. Ай, как же они достали-то, блядь. Это же слов нет. Калина, калина. Вспоминай, девочка. Вспоминай, что ты машина.